Я еще проповедовать сегодня на теме вызовы растущей церкви. Вызовы или, как лучше сказать по-русски, чтобы подошло. На английском слово вызовы нормально, понятно. The challenges of a growing church. То понимаете, то переводе. The challenges of a growing church. Как лучше сказать? Трудности. Вызовы, да. Я так и думал, но может быть лучше сказать по-другому. По-русски это понятно. Вызовы растущей церкви. Да? Или трудности, которые может быть. То есть, с какими трудностями можно сталкиваться, когда церковь растет? А какие проблемы могут напрашиваться? То есть, когда вероятные трудности растущей церкви, может быть, так лучше по-русски, вероятные трудности растущей церкви, или вызовы растущей церкви. Но я вам дам маленькое предусловие, почему я еще проповедовал об этой теме. Наша церковь считается одной из самых быстро растущих в мире. Если взять по поместной церкви, то есть одна церковь в одном городе, наша церковь является самой большой в Европе. В Венгрии есть церковь, которая где-то 50 тысяч, но это по всей стране. Но когда мы говорим о количестве нашей церкви, что мы около 20 тысяч, имеется в виду только в Киеве. И если считать по домашним группам, те, которые ученики, которые 12, система 12, где-то 13 с чем-то тысяч, те, которые уже лидеры, которые сами должны набирать других людей. Но мы не считаем все, которые ходят в церковь, учениками. Видите разницу, да? Допустим, если считать только те, которые ходят в церковь, это будет 20 тысяч. Но все члены, которые себя считают членами церкви. А те, которые способны других научать, это есть ученики. 13 тысяч. И это все за 7 лет, за 8 лет. Кроме того, у нас больше 100 церквей насаждено по Украине, России и по всему миру. Около 200, если взять те, которые пришли к нам тоже по покровительству. Это все за 8 лет. У нас необычайные размеры служения. Обычно, когда я встречаюсь с пасторами, я люблю больше молчать. И не стараюсь не говорить, только на сцене я говорю больше всего. Потому что, когда я слышу то, что Бог делает, я люблю радоваться с другими людьми. Потому что, если я начну говорить то, что Бог делает, и делает в наше служение, обычно люди начинают думать, что то, что у них есть, это не благословение, может быть, наоборот. Поэтому я хочу говорить то, что я хочу говорить сегодня, как ободрение для вас, и чтобы вы могли знать некоторые вещи, которые вы могли бы убрать. И как вам делать так, чтобы ваша церковь не была текущая церковь. Чтобы вы не были такая церковь, как многие церкви бывают, которые пропускают многие через церковь, но мало остаются. Или же люди каются много, и потом уходят, мало остаются. Или же остаются новообращенные, а те, которые чуть-чуть старше в церкви, уходят.
Но это не только. Не думайте, что это только в Советском Союзе или в Казахстане такие вещи бывают. Это везде. И насколько вы сможете справиться с этими вызовами, настолько вы будете иметь успех в росте. Поэтому хочу говорить вам сегодня, потому что я думал, что это ваше воскресное служение. Хочу вам говорить это. Обычно я эту тему считаю пасторам. Вот эту тему я еще никогда не считал. Но я думал, что Бог бы мне дал эту тему только для пасторей. И я думал, что будет у нас пасторское общение здесь, и я смогу пасторам это говорить. Но Бог так повел, чтобы я именно говорил это в воскресенье утром для всех вас, для того, чтобы вы могли подержать руки ваших пасторей и ваших лидеров, и чтобы вы могли понять их требования от вас. И чтобы вы могли вместе работать, чтобы иметь растущее, еще больше растущее церковь. Вы понимаете меня, нет? Нет? Понятно? Отец, время пришло слушать Твое Слово. О, Слово живое! Яви себя среди нас. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Деяния апостолов 6 глава. С 1 по 7 стихи. Деяния апостолов 6 глава. С 1 по 7 стихи. В эти дни, когда умножились ученики, произошел у эллинистов ропот на евреев за то, что довести их пренебрегаемы были ежедневном раздаянии потребностей. Тогда 12 апостолов, созвавшие множество учеников, сказали: нехорошо нам, оставивши Слово Божие, пищись о столах. Итак, братья, выберите из среди себя 7 человек, изведанных, исполненных Святого Духа и мудрости, их поставим на эту службу. А мы постоянно пребудем в молитве и в служении Слова. И угодно было это предложение всему собранию, и избрали Стефана, мужа исполненного веры и Духа Святого, и Филиппа, и Прохора, и Никанора, и Тимона, и Пармена, и Николая Антиохиса, обращенного из язычников. Их поставили перед апостолами. И сии, помолившись, возложили на них руки. И Слово Божие росло, и число учеников весьма умножилось в Иерусалиме. И из священников очень многие покорились вере. Now, время роста — это время воодушевления. Когда церковь растет, большое ободрение приходит в церковь среди людей. Радость — это время радости. Это время великого вдохновения духа и хорошего настроения и торжества. Мы радуемся, когда рост. Потому что вот в этом первом стихе, посмотрите, написано: в эти дни, когда умножились ученики. Когда умножились дни роста. Об этом мы хотим говорить. Мы хотим говорить о днях роста. Это хорошо с одной стороны, когда рост. Это хорошо с одной стороны, когда умножаются учеников. Или верующих. Или новообращенных, или христиан.
No, dni umnożenia także bywają wyzwy. Mesec z umnożeniem i rostom także bywają trudności. Tak że dni umnożenia to nie prosta время вдохновения и воодушевления. Дни умножения это не просто время положительной эмоции. Дни умножения это не всегда радостное время. Хотя первый результат, первое чувство это радости, счастье, вдохновение. Но это поверхностное понимание умножения. К чему я клянусь? Клянусь тому, что если вы хотите рост, и вы молитесь за рост, или за умножение, и вы думаете, что когда будет рост и умножение, будет хорошо, будет радостно, вы будете вдохновлены, то я хочу сказать, что вы не все знаете о росте и о умножении. В дни роста, кроме радости и вдохновения, еще возможны другие варианты. В 5 дней, когда умножились, радость, да, естественно. Но кроме радости, появились и ропоты. Недовольствие. Итак, рост, умножение. И я вам скажу, все просят и молятся о них. Все желают его, но не все подготовлены справляться с ними. Я встречался с одним банкиром в Киеве. В Москве был такой банк, и, наверное, еще есть Incombank. Слышали такое понятие? Incombank. Этот Incombank открыл свое отделение на Украине. И его назвали Incobank, без М. И быстро стало расти. И этот банк со временем стал самым крупным коммерческим банком в стране. В течение 5 лет они зарабатывали умные денег. Головокружительные суммы. Однако, когда вы теперь едете по центру Киева, вы все еще можете видеть здание Инкобанк. Но теперь уже пустой. Спустя несколько лет. Я встретился с Петром Владимировым, который был генеральным директором и правителем Совета правления банка. Председателем Совета правления. И я разговаривал с ним, потому что, они поставлены под государственным контролем. Теперь это не просто развалившийся банк, но это еще банк должников, миллионы вкладчиков, которые нужны на войну деньги теперь. Вам известны подобные варианты, как МММ, ООММ или АОММ, как мы там назвали. ООММ или АОММ. Но не важно, всем известно, да? То они тоже должниками стали. И я говорю с ним, я его привел в покаяние. И я говорю, а как это может быть? Вы были самый крупный банк. И он начал мне рассказывать, что мы были самым крупным и самым успешным банком. Но
Наше разорение пришло не от проблем извне, или от конкурентов, или от государственного подавления. Нас разорил наш же успех. Мы слишком быстро росли. И когда мы росли, мы были вовлечены и только радостью. Мы только радовались об этом. То есть мы были увлечены, или как это говорят? Да, именно радостью это, которая приходит с ростом и с умножением. Мы были увлечены тем возбуждением об успехе. Но мы не доучитывали о том, что нужно планировать, местить дальнейшего роста. Или учитывать. И обстоятельства должны создать. Поэтому, когда мы уже росли до определенного уровня, наши базы, наши подготовки, но обстоятельства уже наш рост 5 раз переросли наши подготовки, наши ресурсы. И наш же рост подавил нас, наш деньги, наш успех, прибыли наши убило нас. Потому что мы не знаем куда деть и что делать с ним. Он говорит, я перестал заниматься учебой. Потому что я, самое главное, я знаю. Я не знаю дальше, что делать уже с этим размером. Он говорит, когда я был во Франции, один из лидирующих банкиров в Европе мне сказал, будь осторожен с таким уровнем роста. Если вы не будете готовиться, этот рост может уничтожить вас. Он говорит, так и произошло. Теперь он вообще ушел от банковского дела. Потому что это с чудом, что все обошлось. Конечно, с этого банка другие банки выросли и так далее. Что это трагедия, это другой успех. О чем я говорил вчера. Поэтому я говорю, что в дни умножения не только радости и воодушевления, нужно также учитывать некоторые моменты. Первый момент, первый вызов роста, который мы увидели у учеников и у апостолов. Первый рост, первый вызов, с которым они сталкивались, это то, что когда умножение происходит, нужно также умножать учеников, лидеров и делателей. Потому что когда они росли так много, потом обнаружились, что их люди, они уже не справились со всеми задачами, возникающими в обществе верующих. Оттуда уже пошло ропот. Потому что не было достаточно людей, не потому что они дискриминировали от этих людей, что и вдов, и эллинистов. Нет. Это потому что просто руки не дошли. Не справились. А это упущение дало себе знать тем, что чуть разделение не произошло в церкви. А разделение это уже развал. Итак, время роста, когда умножается верующие в церкви, когда церковь растет, когда люди каются, руководство церкви и вся церковь должна придумать механизм по взращиванию
лидеров, механизм по взращиванию постоянный поток лидеров и служителей. Матфея, 9 глава, 37-38 стихи, которые мы очень хорошо знаем. Он говорит, жатвы много, но молитесь Господину, но делайте ли мало. И молитесь Господину жатвы, чтобы он выслал кого? Делайте на ниве свое. То есть, он говорит, жатвы там много, но когда жатвы умножаются, когда рост, первый вызов, это делатели, это лидеры, это служители. Допустим, наша церковь, когда наша церковь дошло до 500 человек, мы перестали, я обнаружил, что мы перестали, остановились как-то. И я пошел к Богу. И я говорю, Господь, почему так? Почему не... Ну, то раньше мы росли, потом в 500 и все. И Бог мне говорит, надо то и другое, и третье менять. Когда опять мы дошли до 1500, опять наша церковь как бы остановилась в росте. И я опять пошел к Богу, молюсь, ищу его лицо. И Бог опять мне говорит, вот надо что-то менять. Всякий раз, когда вы останавливаетесь в росте, это потому что вы застрялись где-то. Вы застрялись. Застряли, да, застряли. Вы застряли. А? Нет? Застряли. Да, застряли. Вы остановились из-за того, что вы начали делать вещи систематически, системно. Это значит, что вам кое-что надо менять. И каждый один из вещей, которые Бог мне сказал, что очень сильно, это то, что если ты хочешь продолжать иметь растущий рост, ты должен продолжать готовить новых лидеров. И это дошло до меня очень ясно. Поэтому в нашей церкви есть системы подготовки новых пасторей, новых лидеров, новых служителей. Постоянно. Это не библейская школа. Это кроме библейской школы. Подумайте об этом. Это вам поможет. Однако, до того, как начинать готовить служителей и лидеров, должно сначала произойти кое-что. Вместе с умножением прихожан, число, количество людей в церкви, должно также параллельно произойти умножение учеников. Потому что есть отличие между верующими или уверовавшими, или люди новообращенные, люди, которые каются, приходят к Богу и учениками. Есть большая разница. Но здесь у апостолов эта проблема была поменьше. Потому что евреи эти, которые приходили к Богу, они уже были набожными. Просто им надо сейчас переправить нормально к Иисусу. Поэтому написано, что умножилось число учеников сразу. Нелегко от новообращенного стать учениками. Поэтому вы должны заниматься не только умножением прихожан, но параллельно с этим должна быть система разработанная, где мы превращаем прихожанов на учеников. И только после этого мы превращаем учеников на лидеров. И это еще не хватает. А потом лидеров, система должна быть по превращению лидеров в служителей. А потом пасторей.
Это не хотите. Не миссионера. Система должна быть поставлена. Второй вызов, который встречается и сталкивается растущая церковь. И, конечно, я надеюсь, что вы все здесь хотите иметь растущую церковь, не так ли? И многие люди не понимают. И я бывал во многих церквях, поверьте мне. Это в бывшем Советском Союзе, и это по всему миру. Все люди имеют ревность, все люди молятся, все люди постятся, проповедуют хорошо. Но позвольте мне вам сказать, что успех и рост вашей церкви зависит не только от проповеди и помазания вашей церкви. 50% успеха церкви только зависит от качества помазания или уровня помазания и от качества учения. Только 50%. Ваше учение, проповеди, помазание не сделает больше, чем 50% роста. Но вторая 50% точно обеспечит роста вам, это ваша способность систематизировать, структурировать и организовывать людей. Администрация и структура. Это система. Это следующее 50%. Почему? Потому что учение и помазание приведет людей в церковь. Но только система и структура удержит их. Поэтому мы часто видим, что люди много каются, но они не часто удерживаются, потому что у нас перегибы. То есть много помазания, учения, чудеса, но и мало внимания на системе, структуре и администрации. Второй вызов, который вы будете сталкиваться, это проблема и вызов структуры, администрации и организации. Всякий рост надо вместить. И единственный способ, как вместить рост, это только через системы, структуры, администрации. Мы это видим здесь, в этом местописании. Второй, третий стих написано: тогда 12 апостолов, созвавшие множество учеников, сказали: нехорошо нам, оставивши Слово Божие, пишись о столах. Итак, братья, выберите из среды себя 7 человек изведанных, исполненных Святого Духа и мудрости, и их поставим на эту службу. Начали структурировать, администрировать церковь. Раньше все просто ходили в церковь. Теперь выберите эти, отделите их от этих, определены обязанности, должности, места, структуры, служение поставлено. Нужно администрировать не только офис. Может быть, это вам не интересно то, что я говорю. Я не говорю, что это как бы для пасторей эту проповедь. Но Бог знает, почему вам нужно было всем это говорить. Нужно не только администрировать вещи. Офис, компьютер. Это одна сторона администрации. Но нужно также уметь структурировать и администрировать людей, которые Господь приводит к вам. Управление, то есть система управления. Если вы не будете уметь ставить систему управления и структуру среди людей в церкви, у вас будет большая текучка. Но это нам не надо. Нам не надо текучку большой. Нам надо, чтобы как можно больше удержать.
И это то, что мы видим здесь. Когда проблемы начались, они поняли важность системы, структуры и администрации. И ставили администрацию. В нашей церкви, допустим, у нас есть система 12. Это есть администрированные структуры в людях. Но у нас, кроме этого, есть 2 совета в нашей церкви. У нас есть духовный совет, который есть высшее руководство нашей церкви. Я старший пастор, но есть духовный совет, где я не старший там, как бы. Я постарше, как бы, но общий старший. А в духовном совете есть свой председатель. Один из пасторей. Только пасторей там туда ходят. Некоторые из пасторей. И это является как бы самый старший орган. Если вдруг я согрешу или что-то начну учить ерунду, то совет пасторей есть, которые могут, либо я сделаю исправление, поставить на место, или что-то сделать в порядок. Но, то есть церковь не разрушится. Окей, это духовное управление. И этот духовный совет, все занимаются только духовными вопросами. Поэтому никто из них не перегружен, и никто из них не может иметь инфаркт. Или, понимаете, что я говорю? Или стресс, или... Потому что они занимаются определенные дела, только духовные вопросы, пасторские вопросы. Также есть у нас, кроме этого духовного совета, который занимается пасторскими и духовными вопросами, есть административный совет. Чем занимается административный совет? Административный совет занимается только административными делами. Сколько денег поступает в церковь, я не знаю. Ну, я знаю, потому что я как старший пастор координирую и получаю отчет от всех, да? Но я не знаю, сколько, что тратится, сколько. В административный совет есть администраторы церкви, да, 5-6 администраторов. Есть бухгалтер церкви. Есть люди, которые занимаются сугубо административными, есть экономические вопросы, хозяйственные вопросы, организации, залы, здания, содержание, света, аппаратуры, телевидение, вот, именно организации. То есть духовный совет принимает решение о телевидении, мы будем решать. То есть мы принимаем решение, но все, кто занимается осуществлением это только администрация церкви. Вы понимаете, о чем я говорю, да? Это подобно на то, что мы здесь видим. И апостолы говорили, вот мы не будем заниматься распределениями денег на вдовы и так далее. Мы не будем пекить о столах. А пускай другие пекутся о столах. А мы будем заниматься только духовными вопросами. Отсюда Бог мне дал эту идею. То есть, не то, что я видел где-то или услышал что-то где-то, но я читал Библию, получал откровение и привожу на практику. Короче, систему, структура, управление и администрация нужно будет поставить на месте, если мы хотим иметь безболезненный и беспроблемный рост. Вызовы растущей церкви. Третий вызов растущей церкви, который вы будете сталкиваться, если ваша церковь растет и будет расти, это то, что будет вопрос и проблема distractions. Отвлечение, да, я знаю, отвлечение, но это не по-русски нормальный, чтобы дошло. Потеря фокуса, то есть то, что постарается действительно отвлечь вас от концентрации, усилия, как это? Отвлечение, мы так не говорим, отвлечение. По-русски нельзя так говорить, Да, потеря ориентира, не то, что даже потеря ориентира, да, рассеяние, да? Как? Да, рассеяние, да, рассеяние внимания.
Вот дьявол будет атаковать вас через рассеяние внимания или концентрации. То есть много вопросов в растущей церкви. Что? Вы нашли какой-то альтернатив? В растущей церкви дни, когда умножаются учеников, дни, когда умножение происходит, будет очень много вопросов, которые будут пытаться взять ваше внимание. Особенно руководство церкви, старших пастырей. Будет много миллионов. Если дьявол не может вас уничтожить напрямую, он будет пытаться остановить вас, уничтожить вас или хотя бы остановить рост через увлечение. Или как это? Отвлечение в сторону. Через растение вашей концентрации. Фокус. Через потерю фокуса. Итак, дни роста и умножения руководства церкви вы должны определить для себя, руководство особенно, где ваши приоритеты. Ответьте на вопросы потери фокуса и рассеяние внимания – это только один. Определение своих приоритетов. И мы видели, как ученики это делали. Когда пришла попытка отвлекать их внимание от главных дел, чем дьявол пытался это делать? Ропоты появились у вдовы, недовольство у эллинистов, пожилые люди начали требовать свои права, чтобы туда их дорого, туда дорого не. Но они получили, слава Богу, Божью мудрость вовремя. И они сразу очнулись. И сказали: нет, мы не будем заниматься вот этими делами. Дьявол всегда будет пытаться отвлекать вас на мелкие дела. Поэтому вы должны для себя определить важные дела. Но моя проповедь сегодня, вы видите, каждый раз у меня разный вид, разные. Потому что я хотел дать вам максимально, что я могу, пока я здесь. Я не знаю, когда я еще опять здесь появлюсь. Первый день я говорил одно направление. Я слишком богатый человек. Я слишком богат знанием, мудрости. У меня, наверное, только тысячи разных проповедей, которые я нигде еще не читал. И которые я абсолютно уверен, вы нигде не прочтете. Вот столько. А из тех, которые я проповедовал, то есть проблема, которая у моих членов есть, как успевать за пастором. Даже прослушивать. Или читать книги, или прослушивать кассет. Все новые темы. Поэтому то, что я вам говорю, поэтому, допустим, мой пастор Саша думал, я буду всю неделю, пока я здесь с вами, говорить направление знаний. Потому что когда я в церковь, я месяц, вот каждый тему, которую я сейчас называл, я месяц считаю себя в церкви. Я могу вот так стоять и месяц говорить вам о мудрости. Каждый день, по 3 часа. Каждый день по 3 часа знаний говорит вам. Но зато вы видите, после этого вы начинаете зарабатывать. Но это то благодать, который Бог дал нам. Шанс. Но сегодня я, чтобы вы имели успех во всех направлениях. Не только вот в этом, в миру, в обществе, доминации и так далее, но также в структуре, в церкви, а также качественную церковь, которая всегда будет расти, сколько вы не жили. Которая будет поставлена. Которая не будет топтаться на месте или вокруг ходить. То есть, и вчера мы говорили, допустим, о другом тоже уже. Кто помнит, о чем мы говорили вчера? Скажите, о чем, как была на тема?
Я же вам говорю. Об отношении работы тому, чтобы получить богатство мира и славы последнего времени. Полнота Божия будет приходить через эту штуку. Не просто работа, а работа можно проповедовать. Но там есть связка. Окей. Третий пункт сегодня, о котором мы говорили о том, что приоритеты надо ставить. Когда вы знаете свои приоритеты, очень будет тяжело дьяволу сбить вас. Аминь. А о приоритетах, вот, для пастора я делал 3 дня семинара, 3 проповеди в день, только о приоритетах. Потому что нужно уметь сделать приоритеты в своей личной жизни, в своих финансах, в своей церкви, в своей администрации, в структуре и так далее. То есть, но я просто даю вам главные мысли сегодня. Хорошо? Если у вас будут приоритеты, тогда дьяволу не удастся вас отвлечь в сторону. Окей. Следующее, что поможет, с чем вы можете сталкиваться в растущей церкви. Допустим, когда говоря о приоритетах, допустим, я, как старший пастор нашей церкви, я определил свои приоритеты. И благодаря моим приоритетам есть некоторые вещи, которые я не делаю уже. Мой приоритет это не проповедовать в воскресенье или четверг. Проповедовать в воскресенье и четверг для меня. Я всегда учу пасторей так, что проповедовать по воскресеньям, и молодые пасторы, слушайте меня, это не церковь, это не строй церковь. Вы должны это знать. Если вы ваши занятия в том, чтобы проповедовать в воскресенье и четверг, или среда, вы не строите церковь. Вы просто entertainer, вы увлекаете людей, или как бы развлекаете людей. То есть, потому что воскресенье это торжество, это радость, это благословение для людей, все. Но чтобы строить успешную и растущую церковь, зависит не от воскресенья. Воскресенье только чтобы благословлять людей и делать все счастливыми, и всем радоваться. Торжествовать. Но строить успешную церковь для меня, допустим, я понял. Мой приоритет. Моя самая главная задача это провести время с моими 3 уровнями лидеров. Первый уровень пасторами, следующий с лидерами, третий домашними лидерами домашней группы. Все. Это мои приоритеты. А то, что я проповедую в четверг и так далее, это просто я даю людям пищу. Вот так корму отвес. Но это не то, что растет церковь. Это когда я говорю о приоритетах. Допустим, мой приоритет не позволяет мне, допустим, сам ездить по машине, на машине. Я не езжу на машине в Киеве. Мой приоритет даже не позволяет мне работать на компьютере. Или заниматься отдельным служением. У меня другие задачи, другие приоритеты. Потому что я не строю церковь. Я уже это говорил, если кто слышал. Я делаю другое дело. У меня другие задачи. А для людей, которые имеют задачи, которые я имею, есть некоторые вещи, которые не можете себя позволить делать. Но это обо мне. Но у каждого есть свое, должен определить для себя, окей? Следующий вызов, который вы будете встречаться, и который вы будете иметь, это вызов о различении. Вам понадобится дух различения, как это, да? Различение дух, различение, чтобы знать, что происходит, да? Вот, надо будет, вы будете иметь нужду в различении.
Это вызов различения. Разность постоянно, каждый день. Или, по крайней мере, каждую неделю и каждый месяц в растущей церкви возникают миллион вопросов, которые требуют дух различения. И если у вас нет, вам надо молиться за это. Различение. Да? Различение. То есть такой дар Духа Святого. Различение духов. Да? Но не имеется в виду только духов различать. Но вообще, как система должна действовать в пасторе успешной или растущей церкви, должна действовать в вас постоянно мудрость различения. Дух различения. Вы понимаете, о чем я говорю? Не обязательно только бесов распознавать. А вообще, людей в отношении, в обходе с людьми, в решении задачи, в обходе и в отношении с обществом, государством, постоянно надо будет. Допустим, в этом случае, только благодаря различению они поняли, что им надо выбрать, сделать другую группу людей, что им надо разделить обязанности. Когда проблема появилась, только духу различения дала им понять, что делать. И они правильное решение приняли, разделили обязанности. Но не только в этом заключается дух различения, в этом главе, который мы видели. Дух различения также мы видим в том, что благодаря этому духу они смогли знать, кого выбрать в совет. И сами. И выбрали правильных людей. И в растущей церкви, если вы хотите продолжать иметь рост, вам нужно будет различение. Если у вас не будет различения, у вас будут постоянные проблемы с лидерами, с лидерским составом и с людьми. Кто-то будет драться на кого-то, кто-то будет переживать на кого-то, кто-то будет жаловаться на другого, кто-то будет недоволен постоянно. Но различение позволит вам держать все на плаву. Окей? Еще одно, то, что вам поможет иметь успех в условиях роста, умножения дней, умножения учеников. Это 5-й уже пункт, да? Это то, что вам понадобится иметь связь или вернее, дух совета. Дух совета, напишите. Вам понадобится иметь дух совета. То есть связь между руководящим составом церкви и самим залом, и народом. То есть церковь не должна быть разделена, не должна быть большой пропасть. Если вы хотите в условиях растущей церкви, если вы хотите иметь продолжительный успех и продолжительный рост, очень важно сократить пропасть между залом и кафедрой, между руководителями церкви, руководством церкви и народом. Что имеется в виду? Давайте я вам покажу здесь, как это было. Это было здесь, в этой главе также. 5-6 стихи, 6 глава Деяния апостолов. И угодно было это предложение всему собранию. Давайте мы все скажем всему собранию. Всему собранию. Посмотрите, они сделали предложение всей церкви. Не просто лидерам. И это предложение было принято всем собранием. Это было угодно, это предложение было угодно всему собранию. Вот это факт, то, что я сейчас вам говорю, очень мало применяется. Это истина, очень мало применяется в нашей современной церкви. Допустим, 2 стих написано: тогда 12 апостолов, они же руководство, это как мой духовный совет, созвавшие множество учеников, сказали им:
созвали множество учеников и вместе с ними обсуждали проблему, которая возникла. Слушайте сюда. Конечно же, здесь не путайте меня, не ошибьтесь, поймите меня правильно. Я здесь не говорю о демократии, окей? Как пятидесятники делали, членское собрание голосуют, ну там будет пресвитером и так далее. Я не об этом говорю, alright? Я не говорю о демократии, что по голосам, у кого большинство голосов, то и победит. Нет. Но я говорю о том, что это мудрость, когда руководство церкви иногда принимает решения какие-то внутри себя, внутри руководства, и с этим решением приходит церковь. Не просто говорит его как окончательный вариант, и как совершившийся факт, а приходит и рассуждается вместе с залом, вместе с собранием, вместе с верующими, как приложение, и советуется, и слушает мнение, поддержку, подтверждение с людьми. Это делает, это поможет людям чувствовать себя счастью церкви, счастью движения церкви, счастью развития церкви, а не просто прихожане, которые просто должны все принимать. И это повысит уровень доверия зала и церкви руководству, потому что они будут доверять, что мы в курсе. Нам не просто сообщают, но мы вместе решаем. Короче, это дает некоторые вещи. Допустим, наша церковь, что это дало? Это дало то, что с тех пор, как наша церковь существует, ни один раз мы не пережили разделение или уход людей из церкви, чтобы, вы понимаете, о чем я говорю, как это называется? Разделение, да? Или раскол церкви, или чтобы люди начали свои церкви, или что-то такое. Нас такого нет. Потому что они видят, что пастор, он прозрачный полностью. То есть, они знают все, чем мы живем и так далее. И когда это так, доверие увеличивается очень сильно. И почему-то из-за того, что мы очень сильно говорим о теократии церкви, это так должно быть. Но мы забываем о том, что Бог не только в лидера в Новом Завете. В Новом Завете не только Дух Божий на священника и судья, но в Новом и царей и пророка. Но в Новом Завете Дух Божий на всех. И этот Дух Божий будет действовать в лидерах и в членах, потому что Он один, что я Дух. И это требует от нас Дух Совета. И очень мало я видел это по всему миру, между прочим. Но я думаю, что я должен вам это сказать. Это поможет всем вам. Окей, давайте я подтвержу это вам. Откройте притчи. 13 глава. Притчи, 13 глава, 10 стих. Я не имею в виду, что зал должен контролировать пастора, или требовать, дайте нам отчет, так. Не. Я имею в виду о главных изменениях в церкви, главные решения. То есть просто общение, постоянный диалог. Понимаете, о чем я говорю? (13:10) От высокомерия происходит что? Когда руководство не может приходить и спуститься на уровне людей, это своего рода высокомерие. И чаще всего, когда у нас бунт происходит в церкви, это не потому, что люди плохие. Это потому, что у нас порой есть скрытое высокомерие. И люди, видя, что они не могут с нами найти общий язык, и что мы не
достигнуты, мы недоступны для них. И когда, если они плоские, они начинают по-плоскому реагировать. И проблемы начинают создаваться в церкви. Вы понимаете, о чем я говорю, не? От высокомерия происходит раздор. Всякий раздор чаще всего всегда от этого исходит. А у советующихся, что? Еще раз. А у советующихся мудрость. Давайте научимся это делать. Никогда не думайте, что потому что я пастор, или потому что я главный здесь, уже некого мне советоваться, только с Богом. Если бы вы были Моисеем, я бы вас оправдал. Потому что только Моисей имел Дух Господень на нем. Как священник, как это самое, как он был лидером, пророк. Но в Новом Завете Дух Господень у всех детей его. Конечно, никто не должен использовать это слово как оправдание, чтобы начинать требовать отчет у своих пасторей. Я просто говорю, чтобы мы избежали, наоборот, раздора. Чтобы все нам, лидеры, мы могли знать, что то, что апостолы делали тогда, это не просто для них написано, но для нас. Они созвали множество учеников, посоветовавшись с ними, приняли решение. А потом они опять перед собранием выступили с этим предложением. И написано, было угодно всему собранию. Вы понимаете, о чем я говорю? Дух совета – это мудрость. И она сбережет вас от раздоров. Допустим, в нашей церкви у нас есть пасторский совет или духовный совет. Каждую неделю мы всегда созидаемся и обсуждаем все вопросы. Принимаем общие и совместные решения. Окей? Окей. В заключение, откройте еще раз Деяния. 6 глава. Откуда мы начали? Шестая глава. Да, прежде чем мы будем читать следующий стих, который мы сейчас будем читать, хочу вам сказать, что хочу вам сказать, что когда эти проблемы возникают, в дни, когда умножились учеников, в это время не только умножение произошло, вы помните, что начали роптать некоторые. Послушайте сюда. Как только что ропот, это то, что не сразу можно видеть здесь. Но так произошло. Я потом вам покажу. Как только что эти ропоты начались, да? Рост остановился. Отметьте это себе. Я вам потом покажу. Но видимость, может быть, есть. Но видимость, как бы впечатление, якобы движение же еще бурлит. Но это уже такое движение, которое, как называется, по кругу. Якобы люди всегда есть, но уже нет роста. Уже нет умножения. Пока они не решили и не поставили в порядок все, о чем, все пункты. Сколько пунктов я вам дам? 5 или 6? 5. Пока они не поставили все эти 5 пунктов на месте, рост был остановлен. И но после того, как они поставили эти пункты на место, давайте посмотрим, что произошло в 7 стихе. И слово будет, сначала хорошо,
шестой, седьмой стих. И поставили перед апостолами. И все помолившись, возложили на них руки. То есть они решили, все, сделали уже все эти 5 пунктов, так? И что вы думаете после того, как они приняли эти меры? В 7 стихе. И Слово Божье опять что? Что делало? Как это росло? Как что тогда произошло? Между первым и 7 стихом, если начало опять расти, значит, что случилось до того? Значит, остановилось как-то. Или, по крайней мере, уменьшилось. Потому что в 1 стихе написано, умножились сначала. Что-то потом произошло, а потом, после того, как они что-то сделали, написано, опять росло. После того, как они это делали. Значит, была остановка. Нерешенные проблемы и нерешенные вопросы, даже в растущей церкви, эта проблема всегда приводит к остановке и тормозу, движению Божьему, Духу Святому и росту церкви. Но когда они поставили все эти вещи, которые я вам сейчас говорил, на месте, Слово Божие росло. И даже опять, посмотрите, число учеников, опять что написано, весьма умножалось. То, как было в начале, в 1 стихе, это с этого мы и начали, что умножалось. Теперь, после того, как они поставили порядок, опять число умножалось опять. Учеников, видите как. Бог благодать вернулась. Милость вернулась. Потому что порядок был установлен. Это всякий раз, когда мы это делали, допустим, когда наша церковь была 500, мы остановились. Я молился, искал лицо Божие, что делать? Бог мне делал поправки какие-то. Потом с 500 мы выросли сразу до 1500. А потом, когда 1200, когда у нас 1500 до 2500 было медленно. А потом, когда 2500, опять остановились. И когда я молился, мы молились, опять церковь выросла до 3000, до 3000. А потом маленькая остановка тоже. А потом, когда мы что-то сделали, поставили порядок, а потом выросло до 4000. А потом мы молились, выяснили, что нужно делать. Я поставил эти порядок, некоторые вещи, которые я сейчас вам говорю. А потом мы выросли от 4 до 6000. А потом мы опять поставили некоторое время изменения, некоторые вещи исправляли, потом 6 до 8000. То есть будет видно и ощущаться изменения. И когда я получил тайн 7 духов, и я объявил целый год, учил это целый год, и Бог дал нам мудрость, как структурировать людей, мы выросли за один год от 8 до 15 тысяч. Это был 2000 год. А 2001 год Бог нам сказал не евангелизировать, не давать газеты, не выходить по телевизору. Это тяжело для пастора, я вам скажу. Когда тебе уже знаю везде, когда ты каждый день проповедуешь по телевизору, когда твоя газета самая много распространенная в стране. И теперь ты должен все возвращать. Нужно действительно либо быть рабом Бога, либо рабом эго. А это значит умереть вообще для эго, если это такое решение принять. Это значит полностью умереть. Когда я пошел на телевидение, у нас УТ-1, это государственное телевидение, я говорю, мы хотим разорвать контракт, они говорят, вы с ума зашли. Тогда платите, потому что вы уже контракт у вас на год. Остается год. Надо вы хотите разорвать, значит все. Это вы что? То есть это серьезные вещи. И мне надо было решить для себя, кому я служу. Богу или ведению. Короче, Бог помог нам.
я правильное решение. Нам удалось справиться с этим делом. Мы сняли все наши передачи с телевидения. Мы только что купили аппаратуру. Это убытка. Но чудный Бог. Сняли все, газеты, все. Никакие евангелизационные программы. Потому что только что пришло от 8 до 15 тысяч. И Бог хотел, чтобы мы занимались только людьми. Последующий год. И опять сейчас, 2002, это прошлый год, который был. Теперь опять мы начинаем развиваться нормально, мы опять двигаться нормально. Но Бог не позволит, чтобы рост остановилась. Но лучше быть Ему рабом и слушаться Ему. И тогда вы всегда будете видеть очевидные развитие и рост и рука Божия на вас. Давайте встанем. Посвятите себя Богу по-новому. Я не знаю, как членам церкви этой проповеди, но я прошу прощения, это в принципе не для членов церкви. Но что поделать? Дух Святой так повел. Просто нет возможности иначе это дать. А мне нужно было, Бог мне дал поручение эту проповедь читать, пока я здесь. И надеюсь, что всем поможет. Всем помогло. Если для вас это слишком тяжело проповедь была, то на всякий случай поможет вашей церкви. Поэтому давайте помолимся. Просите у Господа этого духа различения, мудрости, совета. Отдайте это служение, которое Бог дал вам Богу. Отдайте эти церкви вашей Богу. Отдайте ваше руководство Богу. Молитесь за рост, за умножение истины. И в церкви, в служении, в бизнесе. Этот же принцип может работать и в бизнесе, и везде. Везде эти принципы могут работать. Везде. Отдайте себя Господу. Молитесь, чтобы Бог помог вам поднимать лидеров. Поднимать учеников. И поднимать служителей. Молитесь, чтобы Господь дал вам механизмы, структуры, администрации, мудрость, как все это устроять. Мудрость устрояет дом. Написано, мудрость устрояет дом. И разумом оно утверждается. Просите у Господа мудрость устроения и разумом для утверждения. Мы молимся. Молитесь за свои фокусы. Чтобы Бог не позволит вам потерять свой фокус. Фокус. Скажите Богу, чтобы я были концентрированы на главное. Молитесь о ваших приоритетах. Чтобы не терять это приоритеты. Чтобы Бог помог вам отделить и разделить и различать. Где главное, где второстепенное. Где приоритеты, где детали. Просите у Господа такое различение. Такую мудрость. А также молитесь за дух различения. Чтобы вам разобраться в людях. Чтобы вам разобраться в случае.
И молитесь за смирение советов с народом, с лидерами. Просите у Господа эту мудрость. Смириться и приходить к людям. И сократить расстояние между вами и теми, кому вы все служите. Господь, раз говорит Господь, но дважды слышим мы, что сила принадлежит Тебе. Твое слово было сказано сегодня. Дай благодать быть не только слушателями, но и делателями. Помоги им внедрять. Говори в их сердца больше того, что я могу сегодня сказать. Я говорил в главном. Господь, разъясни им. И дай им дух премудрости. Пускай приходит дух различения и дух совета и пошьет на всех присутствующих, особенно на постоянных лидеров. Веди твой народ за руки. И пускай они занимались строительством твоей церкви, твоего тела. Так как ты сказал Моисею по чертежу, как было показано на горе. Пускай они не отойдут ни направо, ни налево, но по твоему руководству, чтобы они созидали твое тело. Помоги им, чтобы церковь в этой стране никогда не потеряла урон, но чтобы она всегда была преизбыточной в росте, умножении и в благодати. Отец, я порушаю это слово и доверяю его тебе. Принеси плоды его в жизни всякого слышавшего. Во имя Иисуса Христа. Благодарю, что ты услышал нас. И весь народ Божий сказал. Аминь. До того, как мы разошлись, просто Бог хочет, чтобы я это сказал. Есть пару людей, которые здесь имеют камни в теле. И Господь убирает эти камни, они уйдут. Хорошо? На этой неделе, до следующего воскресенья, вы обнаружите, что все выйдут с вас. Было хорошо с вами. Спасибо вам большое.